Здравствуйте, на канале ТВ5 «Тема дня». Украинцы продолжают подавать декларации о доходах за минувший 2015 год. Как проходит кампания, об этом мы сегодня поговорим с нашим гостем, начальником Главного управления Государственной фискальной службы в Запорожской области Алексеем Ковыриным. Алексей, здравствуйте. Добрый день. Компания декларирования доходов граждан в этом году имеет ряд особенностей. Что это за особенности и что за новшества есть? Компания декларирования началась с начала января 2016 года и продлится до 1 мая 2016 года включительно. Первые 3000 деклараций мы уже видим, граждане задекларировали. Основная масса из этого – это граждане, которые реализовывают сельхозпродукцию на сумму порядка 920-930 тысяч гривен. Потом идут граждане, получившие наследство, и нерезиденты. Общая сумма которую мы сегодня видим, поступила в бюджет уже 1 миллион 370 тысяч гривен. Из них 1 миллион 100 – это налог на доходы физических лиц и порядка 250 тысяч – это военный сбор. Ну а вот что касаемо особенностей именно этой компании, каких-то нововведений? Нововведение следующее. И если в прошлые периоды в декларации необходимо было отображать налог на, свои обязательства по налогу на доходы физических лиц, то уже в этой декларации 2016 года за 2015 год необходимо отображать обязательства по налогу на доходы физических лиц и обязательства по военному сбору. Также изменилась, упростилась, оптимизировалась сама декларация. Из 7 пунктов теперь 4 пункта вопрос по активности. Вот вы сказали, за, ну, можно сказать, месяц, да, 3000 деклараций было подано. Если сравнивать с таким же периодом прошлого года, активнее стали подавать декларации, либо же нет? Активнее стали подавать декларации. Ну, в принципе, там динамика положительная есть, мы это видим. А как можно подать декларацию, форму ее подачи? Есть три формы на сегодняшний день. Первая, я считаю, это консервативная, это прийти в инспекцию, в центр так, обслуживания как делали раньше, да. в обслуживание плательщиков и подать декларацию. Вторая форма это по почте. И третья форма, я считаю, она самая удобная и оптимальная, это по интернету. А вот давайте коснемся интернета. К нам приходили такие сведения, что некоторые люди говорят, что система еще не до конца работает. Были какие-то претензии там. Мы слышали, это было не в Запорожье, но тем не менее мы сталкивались с такой информацией. Как работает вообще эта схема? начале когда мы входили в электронную систему, конечно же, были сбои. Но на сегодняшний день система работает в штатном режиме. И на сайте, на субсайте ДФС Запорожской области есть специальный баннер, за счет, с помощью которого можно можно зайти и получить информацию о своих э, доходах и уплаченных налогах которые будут отображены в декларации и, и с помощью этого баннера э, получить всю необходимую информацию что ну, что необходимо для э, электронной сдачи декларации и как вообще пользуются популярностью именно вот электронный вид через да, интернет? Конечно, пользуется. А нет ли какой-то информации, там хотя бы в процентном соотношении, сколько людей использовали именно вот электронную форму подачи? Ну, если мы смотрим из этих трех тысяч деклараций, то порядка 60% да. это в электронной форме. Но я все-таки э, прогнозирую, что эта сумма и этот процент будет намного-намного намного выше по итогам декларирования по итогам всего, когда все закончится, Ну, да. вообще, конечно, интересно и приятно о том, что люди все-таки используют новые технологии. Это действительно удобно и это легко. удобно, это легко, это прозрачно. И плюс сегодня основной приоритет фискальной службы – это максимально расширить и увеличить сервисы для плательщиков, чтобы это было прозрачно чтобы это было удобно. Потому что тот образ, который был создан в фискальной службе, мы сегодня работаем над тем, чтобы его развенчать и перейти из надзирательного образа в службу сервиса для бизнеса. Ну и плюс еще какой. Чем больше сервисов, тем меньше человеческого фактора. Ну, соответственно, мы уменьшаем фактор какой-либо коррупционной составляющей, каких-либо проявлений. Ну и временной фактор, я считаю, здесь тоже очень важен. Все-таки, используя электронный вид подачи, ты сохраняешь себе время, убираешь очереди. Вы можете находиться дома, вы можете находиться на работе и из своего электронного кабинета отправить декларацию. Это удобно, это практично. Ну а если уже человек все-таки прибегает к консервативному образу сдачи декларации, то хочу заметить, что в Запорожской области есть 24 центра обслуживания плательщиков. На период декларационной кампании время продлено до 20.00 и включая субботу. Так что со своей стороны мы хотим сделать... Компанию декларирования удобной, прозрачной и как можно меньше занимать время у… Э, Максимально быстрой да, и легкой. Максимально, да, практичной. А, ну, давайте оставим немножко декларации в стороне, период декларирования. Какие главные изменения в налоговом законодательстве, скажем так, для, для простых обывателей? Да? Основные. Изменения – это то, что ожидал бизнес, то, что ожидали работодатели. Это уменьшение единого социального взноса. Если до, до начала 2016 года ставка была от 36 до 49, в зависимости от категории труда, то в начале 2016 года эта ставка составляет 22% стабильная. Плюс упразднили 3,6%, которые ложились на заработную плату уже работников. А какие-то новые налоги появились в этом году, либо же будут введены в течение этого года? Были расширены. Расширена база по налогу на недвижимое имущество отдельное от земельных участков. Ввели дополнительно 25 тысяч гривен для тех, у кого квартира больше, чем 300, больше 300 метров и дом больше 500 метров. Также была введена, можно назвать его, налог на роскошь. На автомобиле дополнительно 25 тысяч гривен необходимо будет владельцу заплатить, если его автомобиль стоит больше, чем 750 минимальных заработных плат. Эта э, сумма составляет порядка 1 миллион 33 тысячи гривен. Также необходимо будет заплатить. Также то, что касается э, положительных э, тенденций для бизнеса, это... По налогу на прибыль ставка осталась та же, но упразднили авансовые платежи. Это то, что, в принципе, постоянно мы слышали в, от бизнеса. Просьба, это сделано. И основные изменения. Ну, наверное, это такие основные. Есть еще изменения и повышенные ставки на акцизный налог. Но ну, там градация достаточно такая разбита, и мы отдельно об этом поговорим. Ну, Алексей, и сейчас у вас есть прекрасная возможность обратиться к нашим зрителям, к налогоплательщикам. Ну, что вы... Имейте им сказать. Уважаемые налогоплательщики, обращаюсь вам, э, к вам с просьбой и призываю задекларировать свои доходы и оплатить все свои налоговые обязательства. Ну а мы со своей стороны будем делать все, чтобы это, э, чтобы это было, чтобы не занимало у вас времени, и было прозрачно и просто. И еще хочу также дополнить, если где-то кто-то увидит какие-либо коррупционные проявления в какой-либо из инспекций, я вас настоятельно прошу обращаться по телефону «Пульс» на сайте есть, либо же звонить в службу внутренней безопасности, потому что это наше общее с вами дело. Будь либо какие проявления коррупции, мы должны бороться с вами вместе. Спасибо. Это очень важно, мы делаем общее дело. Итак, дорогие друзья, у нас в гостях был Алексей Ковылин, начальник главного управления государственной фискальной службы в Запорожской области. Как говорится, заплатил налоги. Спи спокойно.